Всем привет! Сегодня я расскажу, как выключить в холодильник Bosch, если он стоит в месте, в трудном доступном месте. Смотрите, у нас есть такая черная кнопочка, если у вас ее нет, вот она. Нажимаем на нее. Сейчас нажимаю. И все, холодильник отключился. Нажимаю еще раз, он включается. Спасибо, кто посмотрел это видео. Всем пока.